Этим летом в Кемеровской области проходит акция под эгидой Министерства образования региона и Кузбасского центра детского и юношеского туризма и экскурсий. Называется она «Тропой Чихачева» и приурочена к 300-летию промышленного освоения региона. Дети со всех районов области идут точно по маршруту известного исследователя, который он проделал в августе-сентябре 1842 года. Поход длиной в несколько сотен километров разделен на десятки этапов. 24 июля завершился самый сложный из них. Команда областного центра детского и юношеского туризма и сборная Калтанского городского округа преодолели больше сотни километров непроходимой тайги от поселка Центральный Тисульского района до деревни Змеевка Крапивинского. Здесь они под присмотром сотрудников ГИМС переплыли Томь на рафте. Шли по болотам, переходили речки, ходили по мостам, которых почти нет. Было тяжело, но мы справились. Единственное, что ничего не успели увидеть, потому что мы шли по высокой траве, поэтому каждый день мы видели только высокую траву и ноги впереди идущего человека. Больше ничего. Вообще было сложно. Реально, ожидания превзошли, потому что я думала, будет проще. На самом деле, когда сказали, что 20 километров, думаю, ну ладно, мы пойдем по дороге. Мы шли по дороге первый день. И все, потом тайга, кусты, просто ты идешь, разгребаешь это все. Вся трава выше тебя ростом, 3 метра, вы ползете, идете. Тут строй, как просто, я не знаю, какой-то каторгу идут такие люди по всему лесу. Никого нет, тишина. Еще какая-то лесопилка, там начали пилить деревья, мы испугались, было страшно. Ребята немного отдохнули, умылись и в торжественной атмосфере передали эстафету последователям. Команда Кемеровского района понесет свиток с походными дневниками ребят в сторону центра Кузбасса, поселка Каракан. Присутствовавшая на торжественной эстафете министр образования Кузбасса Софья Балакирева похвалила походников за их нелегкий, но очень нужный путь и отметила, что именно такими бесстрашными и выносливыми ребятами гордится Кузбасс и Россия. Дорогие ребята, рада приветствовать вас. Вы участвуете в уникальном на самом деле событии. Наверное, такие события первый раз происходят с того момента, когда Чихачев прошел этот путь. Вы вторые, по сути говоря, в год 300-летнего юбилея Кузбасса. И вы не сидите где-то под теплым солнышком в тенечке, а вы делаете действительно большое дело, которое на сегодняшний день, ну правда, это лучший подарок для Кузбасса. Юбилей, это ваше такое, ну, знаете, мне кажется, так можно даже по подвигу оценить. Тот путь, который вы пройдете, и, наверное, 1 сентября вы придете в школу уже другими людьми, которые побывали в команде, иногда, возможно, в каких-то экстремальных ситуациях, помогали друг другу, учили друг друга каким-то вещам. И это лето будет, я надеюсь, лучшим летом вашей жизни. Эстафета тропы Чихачева будет продолжаться до конца лета. Посетит и угольные месторождения, и места, где добывают золото, и деревни, которые сохранились до сих пор и помнят экспедицию Петра Чихачева. Только человек, который хорошо знает прошлое своего края, может правильно развивать его и в будущем. Юрченко Софья. Все на старт.